Здравствуйте, мои дорогие друзья и гости моего канала «Сад чудес». Сегодня я в кафе «Камин». Посмотрим, как здесь уютно, красиво и какая бесподобная кухня. Уютное, тихое, спокойное кафе. Очень красивый стол. Красивые салфеточки, здесь как красиво уложено и очень красиво туда украшено. Есть подобный салатик гранатовый. Ведь очень красиво из лавашек делают. Баклажанчики. Красота необыкновенная. Сегодня здесь отмечают день рождения. Шикарный букетик. Так красиво оформлен. Написано «С днем рождения». Красота. Уже поставлена елочка в камине. И вот как она сверкает. Здорово. Еще игрушками не украшали. А вот когда украшены игрушками, будет вообще красивая. Елочки очень хорошее качество. Очень хорошие веточки. Какая хорошая елочка. Высокая, с шишечками. Всего доброго, мои друзья. Пока. Пока. Подписывайтесь, ставьте лайки. До новых встреч. В камине, кафе, бар.